Всем привет! В последнее время я часто натыкаюсь на новости, которые связаны с психологией в том или ином смысле. И некоторые хочется просто прокомментировать, а некоторые неплохо бы пояснить, чтобы не было недопонимания у людей. Какие-то новости кажутся абсурдом, а есть такие, которые Да что ты, черт побери, такое несешь? я не понимаю, о чем они вообще. И вот мне захотелось поделиться этими новостями с вами. Кто, если не я? Интересен ли вам такой формат? Напишите, пожалуйста, в комментариях. Это первый пробный выпуск. Начнем. Всем привет. Пара слов обо мне для тех, кто впервые меня видит. Меня зовут Лисицын Олег. Сейчас вы на моей странице, где я рассказываю о психологии и обо всем, что с ней связано. Я психолог-педагог и психолог-консультант. Работаю в направлении когнитивно-поведенческой терапии. И если вы давно задумывались о том, что пора в своей жизни что-то менять, что есть мысли, которые не дают вам спокойно жить, и что неплохо посетить психолога, я буду рад вам помочь. Нет, я не решу все за вас, но я научу вас справляться со своими страхами и неврозами. Помогу победить неуверенность и решить загадку, а как мне с этим быть. Когнитивно-поведенческая терапия довольно краткосрочна и помогает разобраться не с одной проблемой, а учит вас справляться с проблемами вообще. То есть дает инструмент, с которым вы в будущем сможете преодолевать трудности уже без помощи психолога. Консультации проходят в формате онлайн. Если вы сомневаетесь, можете записаться на ознакомительную встречу. В течение 15 минут вы сможете задать вопросы, которые вас интересуют, и мы познакомимся поближе. Записывайтесь на консультацию на странице ВКонтакте. Ссылка будет внизу в описании этого ролика. Там же вы можете предложить тему, которая вам интересна, и я обязательно освещу ее в одном из следующих роликов. Ну и не забудьте просто подписаться. До встречи. Первая новость. Сокращение продолжительности ночного сна может негативно повлиять на удовлетворенность человека своей жизнью и привести к ощущению несчастья. Исследование. Результаты показали, что если человек спит меньше, чем привык, у него снижается способность мыслить позитивно. Угадайте, ученые какой страны пришли к такому выводу? Естественно, англичане. И вот эти ученые откопали все мыслимые и немыслимые исследования. Всего их было 154 штуки. И все они были на тему влияния сна на качество жизни человека. В общей сложности приняло участие больше 5000 человек. Ну и все вроде хорошо. И выборка большая, и тема интересная. Но меня, например, смущает, что 154 исследования явно имели разные цели. И, следовательно, изучали они не то, что в конечном итоге было предоставлено. Также в статье указывается, результаты показали, что если человек спит меньше, чем привык, у него снижается способность мыслить позитивно. Возникает вопрос, а сколько он привык? А может ли он изменить привычку? Если коротко, это больше проблема элементарного недосыпа. И пусть этим занимаются физиологи, а не психологи, которые опытным путем доказали, что нужно больше спать. Новость вторая. В России начнут проводить психолого-педагогическую экспертизу игрушек. Критерии детских товаров, которые попадут под запрещенку, содержащие нецензурную брань, вызывающие страх и ужас, антисоциальное поведение и изображающие половые отношения. Роскачество выделило 13 признаков игрушек, способных причинить вред здоровью и развитию детей. Среди них продукция, которая побуждает детей к совершению действий, представляющих для них угрозу здоровью или жизни. Также, которая может вызывать желание употребить наркотические вещества, плюс игрушки, оправдывающие допустимость насилия, либо содержащие изображение сексуального насилия, а также изготовленные иностранными агентами.
И на основе этих признаков готовится ГОСТ, по которому производители должны будут выпускать свои игрушки. По заявлениям в продажу не должны попадать те игрушки, которые изображают жестокость, насилие, вызывают страх, ужас, представляют половые отношения между мужчиной и женщиной, а также содержащие бранные слова. И тут, собственно говоря, никто против не будет. Но как на это может повлиять, например, факт того, что произведена игрушка иностранным агентом или нет, честно говоря, непонятно. А если игрушка просто из-за границы, там, из Китая, например? Также большой вопрос к игрушечным автоматам и пистолетам или деревянным мечам. Кто из нас в детстве не хотел деревянный меч, и чтобы пойти воевать с крапивой? И это в целом можно расценивать как игрушка, которая побуждает детей к совершению действий. И самое интересное, а как будет проводиться экспертиза? Соберут детей в кучу и начнут показывать по очереди игрушку. Тут есть пара неразрешимых моментов. Во-первых, на это нужно очень много времени. Во-вторых, вполне вероятно, что это можно расценивать как опыты над детьми. И в-третьих, субъективные предпочтения детей. Одного пугает эта игрушка, второго вторая, третьего вот это, а четвертый в этом во всем в восторге. И последнее. Сколько бюджетных денег нужно потратить на все это счастье в конце концов? И насколько дороже станут детские игрушки? Итог. Идея в теории хорошая, но работать это не будет от слова совсем. Новость номер 3. Непереносимость звука ногтей, царапающих по классной доске или стеклу, связана с древними инстинктами, ученые заявили. Царапающий звук находится в том же диапазоне, что плач ребенка и крики человека. То есть потенциальные сигналы об опасности. Неприятные ощущения от него у современных людей могут являться наследством от предков, которым внимание к звукам было необходимо для выживания. И снова британские ученые проявляют чудеса смекалки. Ей-богу, я думал, что шутки про них и их открытия уже давным-давно закончились. Британские ученые заявили, что наши реакции на неприятные звуки связаны с древними инстинктами избегания хищников. Звуки в определенном диапазоне частот от 2 до 5000 Гц вызывают резонирование слухового прохода и передаются особенно эффективно. Мне очень интересно, про каких хищников они говорят. Про динозавров? Однако и адекватные моменты в этой новости есть. Царапающий звук находится в том же диапазоне, что и плач ребенка и крики человека. То есть потенциальные сигналы об опасности. Возможно, неприятные ощущения от него у современных людей являются наследством от предков, которым внимание к звукам было необходимо для выживания. Тут не поспоришь. Женщины миллионы лет адаптировались к плачу ребенка и реагируют на него ночью гораздо лучше, чем мужчины. Четвертая новость. Злоупотребление негативными эмодзи указывают на проблемы с психикой. И опять британские ученые провели исследование и выяснили, что индивидуальные черты характера и поведения в социуме определяют выбор эмодзи при общении в интернете. И что негативные эмодзи выбирают те, чье психическое здоровье находится в плохом состоянии. Ну что тут сказать, капитан Очевидность все-таки британец. Хочется начать с того, что смайлики, они же эмодзи, были созданы, чтобы сделать письменную речь более эмоциональной и выразительной. Ну и элементарно сокращали текст. Именно поэтому, когда человеку грустно, он присылает смайлик, у которого скатываются слеза по щеке. Но это не значит, что он в данный момент сидит и ревет. Также нужно понимать, кому, когда и что пишет человек, и в каких они находятся отношениях. Вспомним Эму. По стереотипному представлению они только и делали, что сидели на подоконнике и грустили. И как вы думаете, какие смайлики они использовали в своих сообщениях? Я почти уверен, что грустные. Или, например, влюбленные подростки, которые в чате друг другу пишут, что скучают. Какой используют смайлики они? Вот этот или вот этот? Люди, чтобы показать грусть, выбирают грустный смайлик. Чтобы показать злость, красный сердитый. И показать смех, ну вы поняли логику.
Как на основании 220 анкет пришли к выводу, что по смайликам можно определить психическое здоровье, вопрос интересный. Напишите в комментариях, какие смайлики вы используете чаще всего. Мне вот честно не хватает смайлика из старой доброй Аськи, который бьется головой о стену. Ну и напоследок о насущном. Новость пятая. День Святого Валентина в России предложили заменить на праздник дружбы и товарищества. Инициатор уверен, западный праздник чужд нашей отечественной культуре и традициям. Вместо того, чтобы отмечать его, школьники могли бы дарить друг другу памятные подарки и играть в командные игры. Кто-то может подумать, что эта новость никакого отношения к психологии не имеет и нечего ее мусолить. Отчасти я согласен, но все же не могу удержаться. Во-первых, этот праздник отмечался еще в Российской империи, так что не такой уж он и чужой. А во-вторых, ничего у них не получится. Точнее, поменять название праздника, запретить его вообще и так далее, конечно, можно. Но каждый человек, который хотя бы раз получал или дарил Валентинку, не сможет внутренне принять новое название. Можно назвать это по-разному. Сила привычки, культурный код, коллективное бессознательное и так далее. В голове у человека останется четкая ассоциация 14 февраля с Днем всех влюбленных. Какое товарищество? Это же в первую очередь празднуют подростки, а не гаражный кооператив. Возможно, было бы лучше не менять смысловую нагрузку праздника с любви на товарищество, а присвоить день себе, сделав наш российский день всех влюбленных. Через пару поколений все были бы уверены, что он всегда с нами был. Как думаете? На этом сегодня все. Не забудьте подписаться и поставить лайк. С вами был ваш личный психолог Лисицын Олег.